Всем привет, ребята! И вы на канале Кару Лиза. И сегодня я вам покажу, как я гуляю, с кем я гуляю и где я гуляю. Поехали! Вот мы вот так идем, и это первая зона. Честно говоря, мне больше всего понравилось это дерево, потому что на нем получаются классные подружки с моей... Ну, короче, классные фотки. И, кстати, подружка — это оператор. Всем здравствуйте! Так вот. Дальше у нас зона, где цветочки такие классненькие. И вот еще. И вот такие. И, кстати, тут люди могут отдыхать и делать пикники. Итак, ребята, мы подошли к второй зоне и побежали. Смотрите только, какие очаровательные кустики вокруг. Можете оглянуться. Скажите, классно. А мы продолжаем. Вот и тут у нас еще всякие деревья, шишечки. Очень классно тут находиться, можно видео снимать. И так, у нас есть во второй зоне и третья зона. Вот, это зона для отдыха. Ну да, тут чуть-чуть грязненько, но ничего, потому что люди отдыхали. Вот. Вот тут такие кустики классные, мне так нравится, посмотрите. Побежали, я вам покажу одну классную зону. Легких путей я никогда не нахожу, я нахожу только очень сложные пути, и мне это нравится. Вот тут у нас тоже есть точки, здесь даже можно поваляться. Вот так. Вот так вот, типа. И тут, кстати, очень хорошо даже пофотографироваться. Да, здесь классно, здесь цветочки. Блох нету, слава богу. Да. Ну, мы сейчас не об этом. Мы о природе. Ага. Побежали, я вам еще одну зону покажу, к морю. Я не успеваю за ней, потому что я с камерой бегу, и она очень тяжелая. Гляньте. Вот так прям да. Прям классно так. Супер. Вот. Посмотрите туда, вдаль, Вот. в город. Вот, подождите. Вот, там город. Господи, это очень классно. Вот. Вон там человек запускает змея. Да, вот там. Но не получается, правда. Да, потому что ветра нет. Короче, мы сейчас побежим еще вот туда. Сейчас мы вам покажем. Побежали, беги. А ты куда? Понятно. Так, грязное дерево. Смотрите, какое оно огромное. Вот. Итак, ребята, побежали в одну последнюю зону, где мне понравилось это дерево. Побежали! Вот это дерево наше любимое. И я вам покажу, как залезть. Очень легко и прикольно даже. Вот так вот. Так вот. Вот так вот можем залезть сюда. И, кстати, мы можем еще туда наверх залезть. Да. Я могу залезть. Но мне, честно говоря, неохота, потому что... Давайте я вам покажу, как я буду залезать. Да, мы идем оператор. Так, спрыгивай сюда. Так, сними меня. Итак, ребят, всем привет. Это я в кепке. Залезаем вот. Это моя подруга. Это было сразу понятно. Я оператор. Короче, Да. мы вот так тут залезли. Мы можем залезть. И вот так. Я просто люблю экстрим. Экстрим! Вот. Ну а как залезать вот сюда, вы скажете? Просто. Очень просто. Просто я знаю. Я люблю лазить по деревьям. Это моя жизнь. Очень любим, да. Очень. И вот так я залезу. Сейчас я покажу, как я сейчас буду слезать. Ой. Мы можем слезть. Смотри, не грохнись там, да? Мне еще оператор понадобится, знаете ли, да? Вот. Сейчас вам еще... Я знаю, что тебе оператор будет нужен. Потом можно еще вот так. Ой.
Мягкую посадочку надо. Мягкую. Все, крупчай. Итак, ребята, я вам покажу, где много цветочков и цветов. Побежали. Да, кстати, тут огроменный кактус. Посмотрите, просто огроменный. Вот тут еще много цветов. На колокольчики похоже, не правда ли? Так это и есть. Да. Ну, обычно я вижу синий. Вот еще тут есть такая. Какая красота. Смотрите. Вот тут еще деревья. Да. Итак, ребята, побежали на то место, где мы начинали, и будем прощаться. Ребята, я вам забыла показать еще одну локацию, извините.